Решил зайти. Привет. Привет. Ты поздно. Вручили? Вручили. Только убрала, чтобы он не сломал. А, уже готов. О, Женечка, а ты с подружкой моей заигрываешь. Даже не думал. Привет. Любишь меня? Ты поймешь, какой предатель. Это бессмысленный спор. Ладно, если отстраненно, давай посмотрим на ситуацию агностически. Как? Верю тому, что вижу. Привет. О, Женя, здорово, красавчик. Штучка пришла, здорово. Да слушай, даже если мы не можем верить путинской пропаганде насчет фашизма и западных здорово. СМИ насчет тетушек и коррупции, даже если вся моя родня на Украине это просто жертвы майдановской пропаганды, все равно проевропейская картина мира почему-то выглядит гораздо более органичной, нежели чем пропутинская. Допустим, чисто эстетически. Ты что, шутишь, все равно... что ли? Они там наркоманы все на твоем майдане. Сань, ты уже подсыпала немножко витаминов в чай. Да. Ладно, ладно, все, хватит. Косте не нравится наш разговор, потому что он сам за Бандеру. Ты моя птичечка, птичка, моя птичка. Кстати, ты картину-то свою продала этим фашистам из Европы? Не, я твой портрет со свастикой на лбу продам. Сейчас. Воу, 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 воу. Ну, мы такие постоянно. Так, в том-то все и дело, если бы не видела. Там, короче, акробатка своей голой фотки Паше показывает. Это победа. Я просто ненавижу баб. Слышь, подержи, а. Давай, сюда. Давай, Паша, побежи. Давай. Ровно год. Оль, ну почитай историю. Ну, мама тоже боялся власть потерять. Не можешь хотеть революцию возглавить. А, с 17-го года захотел, да? Покуражиться, кресты позбивали. Ты не успеешь глазом моргнуть, когда ватные 14-летние хунгибины начнут тыкать тебе в лицо с статиком Путина. Ой, дурак, ой, могу. Ты что предлагаешь?
каждый пиндос в колонию хочет жить, консервы сорвать. Потому что не надо было там национализм. Почему год? Да национализм это единственное, что может колонизацию спасти. А там у каждого народа были конституционные лагеря. А если каждый цепей не смотрел, вот что Рейдин говорил сепаратистам? Выйдите из состава Югославии, будет вам помощь. Теперь я каждый просто не знаю. Только до хохлов скоро доберут. Ну, поэты, слушай, которые призывают... Там эти политические. О, вроде, больше... Шебушаем? Нет, нет, садись. Тут есть место. Спасибо. Если соседний народ начинает ходить с вашей влагой, то да, я Оль, будешь ты попахуй на Донбасса. О, это замечательно, а у нас лучше ничего не находится, просто ничего. Ты понимаешь, когда аргументов ноль человек выдается, знаешь, что я тебе скажу? Фак, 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 муа, фак, ю, фак, ю. Сейчас я абсолютно адекватно. Че успокойся? Бери руки. Пойду успокою. Что это такое? Как дела? Хорошо. Личная жизнь. Перестань. Все это никому не нужно. Мне нужно. Как Коля? А, вот оно что. Шлюха имеешь в виду? Да ничего не имею в виду. А я тоже. Я за сигаретами. Кончились, надо в ларек. Значит, ларек. Надень, пожалуйста. Да я не... Пожалуйста, ну прошу тебя. Вообще. Здрасте. Парламент, так, выдайте, пожалуйста. Нет. Тогда кен-четверка есть? Иди отсюда. Простите, вы сейчас с нами разговариваете? С тобой предать! А что ты смеешься? Я не вижу в этом вообще ничего смешного. По-моему, это очень смешно. Тебе смешно? Там маньяк какой-то сидит. Что там может быть смешного? Надо позвонить в полицию или что-то сделать. Да ладно. Расслабься. Обними меня. Ну? Ну зачем это? Ну было раз и все, у тебя с ним с первого курса. А если я уйду от него? Или ты в чувствах своих сомневаешься? А я нет. Актриса любит пострадать. Только не я. Все это блажь. Просто мы сытые и с жиру бесимся. Сытые? Ну да, живем, трахаемся. Потом грустим, чтобы после этого повкуснее потрахаться. Иначе надоедает. Наши деды... А что ты смеешься? Вообще, когда люди выживанием занимались, им и в голову не могло прийти такие глупости. Голод, я думаю, облагораживает. А ты откуда знаешь? Чувствую. Так может, поголодать решил? Диеты? Или на войну, может, сходишь? Ты идешь? Не, я еще постою, пострадаю.
Стойте! About the world, alright. I just wanna sleep with a smile tonight. And I don't wanna talk about the hungry people, people down and out. Sleep when the sun goes down. When I wake up early in the morning, I don't watch the news. I just wake up with a smile by you. And I don't wanna talk about the war. I just wanna smile. Smile some more. We watch the sun go.